пришли из военкомата. Жена, прячься в шкаф, а я там не задохнусь. Не задохнешься. Сколько мужиков там прятала, все живы остались. Мамочка, когда я вырасту, у меня будет муж. Будет, если вырастешь умненькой и хорошей, а если плохой и капризной, тогда у тебя их будет несколько. Студент и студентка в кино. Она шепотом: «Милый, что это ты такой холодный сегодня?» «Тихо, тихо, все нормально. Это ты за эскимо схватилась». Один парень по вечерам смотрел в бинокль на девушку, живущую напротив. Утром у него раздается звонок, и женский голос спрашивает: «Ты не видел, куда я вчера колготки положила?» «Машенька, где ты была всю ночь?» — спрашивает мама. «У Бовочки». «Но я же запретила тебе с ним гулять». «Так мы и не гуляли». Что должен сделать настоящий джентльмен после романтического ужина? Помочь даме сжечь приобретенные за ужин калории. «Доктор, я во сне храплю». Громко. «Еще как. И это мешает вашей супруге, так?» «Нет, я не женат». «Значит, вы спите один?» «Да». «В чем же тогда проблема?» «Меня уже с 5-го места работы уволили. Понравились анекдоты шепотом? Тогда поддержи нас лайком и подпиской. Мы все очень стараемся.